Здравствуйте, потекла машинка у нас, вот тут снизу течет. Думали, что дренажный, вот тут отверстие, но пока нет. Машинка марки LG. Вот конкретная модель. Как же разбирать? Сзади вот здесь вот откручиваем два винтика, видите, я уже открутил один и второй. Потом просто сдвигаем крышку. Дальше я достал вот данный, как он, смеситель этот, куда порошок, да. Здесь два винтика выкручиваем. Потом я уже все поснимал. Вот здесь хомут был. Ну, тут пальцами отожмете без проблем. Что еще держит его? Вот эта трубка. Вот она снята. Вот здесь у нас было, да. И, соответственно, это тоже на хомутах. Не совсем легко до них добраться, но удалось. Чтобы его вытащить, смотрите, какой вот здесь вот защелка какая. То есть просто сдвигаете вправо, чтобы вытянуть. И дальше у нас, сейчас попробую показать. Сейчас включу фонарик. Вот смотрите, резинка. И над ней вот небольшой крючок. Это я уже скинул его. Сейчас попробую пальцем до туда долезть. Вот. Вот эта резинка была на крючке. Думал, что проблема вот в данном патрубке, видите, от данного смесителя идет он. И он расположен рядом с камнем. Сейчас попробую показать. Вот камень. Видите? Вот этот. Вот. И вот там вот дальше. Дальше тот самый патрубок. Не знаю, как тут залезть. Ну вот снизу он идет к барабану. Вот, видите, вон он патрубок. Я думал, что он перетерся камнем. Но визуально определить, вернее на ощупь, понятно, что все целое. Сейчас буду дальше разбирать, что в чем дело. Чтобы снять этот смеситель, вот там есть тоже такой хомутик. Ну вот по типу вот этого, да, вот этого по типу пальцами. Разжимаете, вот видите, я его уже снял. И просто вытаскиваете, сейчас покажу. Просто все когда отсоединили, у нас открывается вот такой вот вид на все это. Если вы будете думать, что дело в патрубке, до патрубка вы уже знаете, как добраться. Но у меня, к сожалению или к счастью, не в нем. Будем, говорю, дальше разбирать стиральную машину. Вот для кого-нибудь может понадобиться, покажу, вот как он выглядит. Вот тут самый хомут болтается. Ну и вот с этой стороны, что я вам показывал, крючок вот сюда наверх он накидывается. Я думал снимать оттуда. Вот таким образом. Ну дальше просто он будет стягиваться. Вот так вот. Ну визуально весь целый. Сейчас, конечно же, проверю. Ну и полезу дальше разбирать. Кто уверен, что у него проблема именно в патрубке, вот номер, надеюсь, на видео видно, но продиктую: 47 38 латинский ER 204A.RA.11. В общем, ребята, залез, и снизу у меня вот данный шлак, который от сбора, вот от этот вот он торчит у нас. Неудобно мне дергать, ну вот он. Он отсоединился. И вот с этой, вот здесь вот, неудобно мне телефоном светить, вот здесь вот, ну, отсюда и вытекала вода. Проверил патрубок, ну, кому интересно, вот снизу смотреть, патрубок от барабана идет, ну, сюда вот всякие игрушки от детей падают, мелкие пуговицы, ну, и тому подобное, и потом вы просто вот в очистном вот этом дренажном, или как его, отверстии убираете все, достаете, ну, выкручивая вот данную заглушку. В принципе, я отделался легким испугом. Вот в данной модели, видите, амортизаторы стоят один, и вот там вот
Конечно, не все удобно. Не смог я вытянуть ее из ванны. Ну и она мне не понадобилась. Вот таким образом бывают такие вот несчастные случаи, поэтому не оставляйте работать машинку одну без вашего присутствия. А еще вам хочу сказать, что похоже не только отсюда была течь, потому что там немного он слез, а вот в этих, в самой резьбе нашел маленькие винтики, поэтому перед тем, как вы обратно закручиваете, посмотрите, что здесь находится, протрите очень внимательно, потому что винтики вообще были незаметные. Ну, вот так вот закрутили, и похоже, отсюда вода больше всего вытекала. Ну, визуально понять, откуда она отсюда вытекает или откуда-то из-под низу, когда все это шло, ну, очень было тяжело определить. Ну, так что будьте внимательны. Итак, тестируем, не надевая крышку. Пока, как вы видите, потеков никаких нету. Пока, слава богу, все без потеков. Нигде ничего нету. То есть дело все-таки было, скорее всего, вот здесь, из этих маленьких шурупчиков. Ну и понятно, шланг немного слетел, но основное дело в том, как очистили вот это дренажное отверстие. Спасибо за внимание. До свидания.